знаю, время 10, где салют? Так, уже минута осталось. Конечно, так себе сейчас стоять тут. Это технический момент. Сейчас по телевизору посмотрим. О! Ты смотри какой. Там уже бьют. У нас тишина. У нас, может, и бить не будут. Да не может быть. Ой, как мне на полнеба. Угу. Смотри, на полнеба. А у нас что, действительно тихо? Обычно 2 там, а сейчас смотри, на полнеба. Да, походу Главинские решили обделить салютом. Коронавирус, они обиднее, это же денег стоит. У нас бизнес есть, парк. А сейчас и бить некому. Да, такое только в 2020 году. Больше никогда этого не будет. Чтобы по телеку смотреть, сколько, какие салюты у нас бьют. Да, такое только в 2020 году. И... Это там бьют, речном. Метро. Ну, поснимали самолет, и на этом хватит.